Ребята, всем привет! Мальчишки и девчонки! Сегодня мы с вами будем делать слайм из желе. Я приготовила желе вот в таких вот посудках из шоколадных конфет. Посмотрите, как это все застыло в холодильнике. Класс! Для того, чтобы приготовить такое желе, нужны краски, блестки, пайетки и вот такой вот пищевой желатин. Конечно же, эти конфеты есть нельзя. Мы будем их использовать для красивого слайма. Посмотрим, какой слайм выйдет из всех этих желешек. Класс! Признаться честно, я и не думала, что они получатся такими прикольными. На дне каждого отверстия у нас вот там вот есть краска. Краска золотая, серебряная, всякая разная. Давайте я вам поближе покажу. Вот, смотрите, какие классные штучки получились. Здесь было больше красок. Здесь золотистая и серебряная. А здесь просто блестки. Блестки, пайетки. Классно, да? Смотрите. Ну так, начнем. Берем ножичек и отковыриваем желешку из своего места. Берем блестки. Классно. Желе не хочет покидать свой домик. Опа! Оп. Берем золотую краску. Теперь серебряную. Вот и все. Теперь возьмем цветастые блестки. Попробуем отковырять цветастые блестки. Смотрите, какая классная желешка получилась. Оп. Класс.
Вот и все. Теперь цветная палетка вся у нас в чашке. И настала очередь палетки конфет, а то из желе, из блесток. Смотрите, как это все переливается, какая красота. Ну вот и все. Смотрите, что у нас получилось. Смотрите, какой дребезжащий получился желейный слайм. Смотрите. Теперь
Классно, смотрите, как он хлюпает. С этим можно играть, если добавить магазинный слайм, либо слайм своего приготовления. Вот. Смотрите, какая масса получилась прикольная. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. До новых встреч!